Еда с Wildberries до 100 рублей. Мой фаворит – это мармеладки «Злые языки». Вкусный мармелад. Ну, вы поняли. Здесь отчетливо слышится фруктовый вкус. Плюс ко всему, это очень такая приятная кислинка. Она не перебивает вкус мармелада, но ее достаточно. То есть я люблю кислые продукты, и это идеальное сочетание и всего в меру. Это самый вкусный кислый мармелад, который я ела. Поэтому за 100 рублей это находка.